Это наш. Хороший. Команде наждачек наш. Привет. После этого задача на тренировку проводит. Да? В смартологии написано расписание, как прямо в глазах. Написано 21 задача. Мячи включают, борьбу. Да. Наверное, он. Теннис, ракетка. Я в интернете тоже видел. Бросают теннисные мячики. Да. Интересно. Спасибо, погляжу. Четверг или в среду. Ты знаешь, дофига было. Ну, взрослые или дети, кто все разные. Вратари, я не знаю, нет, не дети. Вижу. Синие, кого? Я. А белые? А, сейчас собираю. На замену, выйди, Саш. Синие, черные. Здорово. Желтое время. Мяч улетел. Подайте, пожалуйста, мяч. Белый. Дмитрий Владимирович, а вот эти светлые пойдут, мне кажется, они не пойдут. Они не темные, к черному темно-синие, такие пойдут, да, темно-синие, а к черному явно не клеются, да? Он рассыпай, он на велосипеде катается, рассыпай, Уж бил поворотом, пусть не Оставляй. Я играю. Поувереннее. Так, можно? Руки брать. Я подам. Отскакивайте один сюда. По игроку забрали, пацаны, не сами. Я судья. Давай! Горя не трогай! Играть. Здорово. Пацаны, давайте попозже. Все, стоим. Еще назад. Это! Назад играй. Бей, Лёх! Попадай, Лёх, попадай! Хорош. Бей, отдал! Бей! Высыпай! Куда ты убегаешь, Лёха? Грызи, Лёха! Наш! Объясните, а Лёха там на что стоял? Играй! Первый на мяче. Один, блядь! Что, говорят, большое поле закрывать будут, наверное, посылки, да? Вы что, правите вдвоем? А мне уже 2 часа сказали, что играй. еще час Ногами! повести, да? Левый край! Придержи! Правый! Правый! Два! Потеряешь, но Лево! Да! потом мало сентября еще бы желающих будет больше. Я говорю, большое. Возвращай! Ставим плачет. Лево! Играть! Чисто! Лёх, дай! Понятно. Давай, иди! Помочь! Лев, центр! Е! Лёх, дай пас! Второй момент! Центр! Сюда ты! Лево! Рома, пусто! Просто они сзади получается. Вот, Хватай, Саш. Сам, Саш. Я! Назад! Играй сам, ты! Встречай его. Ну, одни я смотрел, Олежка Без судил. меня. Ты ему там, да? Лети же, лети! Олег ему там судил, да? Левый флаг!
Коренковый был. Саня, в форме хоть был? Последний. Без меня нельзя. Лёх, играйся за спиной. Какая рука? Спина это, а не рука. Где ж там рука? Сзади гони дверь. Тоже. Скинь! Попадай, попадай, хорош. Там. Ходи, Андрюх. Костянчик, можно тебе оставить потом после игры, чтобы не это. Розовая судейская розовая. Розовая. Да? Ты стоишь, блядь! Кипер, пожалуйста, корректно себя ведите. А вот, да? Здорово! Спасибо! Дашь, Андрюх! Ногами! Это! Центр, говоришь, ребят, игроков! Ну! Здорово! А если что-то возле нас было, замена была? Центр! Ну! Сели мяч! Да хорош! Ога, давай! А это если будет спаренный тур следующий выходной, так с утра будет? Ну, может там с 3 где-то, да? Игроков! В принципе, что у нас полей? Только 8 добавится. 11, 15, 10, 8. Ну и 8. Сейчас получается, все должны в субботу команду переделать, да? Все воскресенье. Не стоим, Андрей! Выносы. А, понял, это выносил, да? А уходи, Андрюха, сюда! Есть, вот. Меняй руки! Бей, бей! Да. Андрюх! Нет! Еле подойди ты! Наш мяч! Игроков! Ель, про себя! Сам, Андрюх! Сам! Другой! Вень, не спеши, давай 5, а подойдешь и ударишь. Мяч! Хорошо! Давай, пропускай. Я! Блядь, выйди, забери в руки. Стоит. Туда. Аут, пожалуйста. Туда. Здорово. Иди, Вень. Иди, Вень, иди. Иди первый на себя, твоя работа. Ты стоишь в воротах. А что он должен был сделать? Выйди ближе. Так как? Давай. Сзади. Спина горишь. Хорош, Снова. Хорош ты набирал. Хорош. Он нам забил. Что ты стоишь? Выйди. Забыли счет, парни. Ой, ебать. Первый. Ходящий. Спасибо, товарищ судья. Здорово. Да. Да, кто там? Кто там? Не. Ладно. Здорово. Работайте, парни, в защите работай.
Можно. Только осторожно. Назад еще можно. Так, всех эти бойцы. Право. Владимирович! Дмитрий Владимирович, не спать. Да. Туда, кто там? Снимаешь? Сам. Бегом, разбирайте, не бегайте за мячом. Май, Открывайте таву, не стена! Открывайте таву, не стена! Через центр никто не водит! Куда? Ну не в центр, а близко! Закрывай на фуру! Не было карточек. Взаимовичного украинской мовы, да? Шире. Шире, Лёха, смотри. Так что вы в один танк бросать? Дави. Левый флаг! Не думай, ты последний! Давай. Широко! Право, скоры! Парни, вдвоем. Сзади, Канатов. Давай, у меня здесь двое. Выше 14-го, до 4-го ладно. Можно? Да, можно. Еще от мяча можно. Я уже хотел сыграть, а мне уже Ага, 6 Спокойно, разберитесь. Слава, ты с кем? с ним. Один учей. Здорово, спасибо! Игрока! Ударный! Три! Вот, сам, Колян, сам. По игрокам разберитесь. Все, отводь мячом. Все, хорош. Все, Телепается все. Сейчас, наверное. Пауза. Не спешите. Молодочек, у вас тут с экипировкой беда. Надо как-то сделать, привести порядочек запасов. Понимаете? Лёш, сзади! Серый! Через центр не дай! Дай мяч! Вдвоем надо. Попросите мяч! Попросите мяч! Где же вы стоите? Центр! Кати! Назад, Канатов, догони! Игрока, 10-го! Играть. Должен играть и такое показать. Договорились, давайте поменяем. Шире! Хай уйдет. А, или не. Спи! Леша, низко сделал, Леша! Серега, там нажимаешь, Серега! Стой! Сзади игрок! На! Хорош, Санька. Последний! Это! Подстрахуйте, хорош. Саня, Перед мячом. Серый, оттянись! Серый, сюда, оттянись! Вот этого возьмите. Правее!
Лёх, нормально-то? Последний, Влад, последний стоит. Ну, стоит. А сколько он читал? Дурако! Вот, смены чаще делать. Да, сейчас. Бег! Тише, с тобой! Давай, О, Илья! Чего так все убежали, Саня? Что за, блядь, балаган? Через центр как уходит. Ай, хорош, Даже без колен. Ударил, была бы ручка. Играй, Серега. Спина никого. Правый фланг! Добегайте, Сань, добегай! И встречай. Да, твой! Попросите меня, сам. Да. Чуть-чуть! Дальше на своем поймался. Ближе! Пожалуйста, понимаешь, что надо страховать. Бей! Да выноси мяч туда, блядь. Приносите, пацаны. Жень, закрывай. Ай-яй-яй! Попросил вас. Ай-яй-яй! Вратарь, говорит, тайм-аут. В воротах стоит еще тайм. А когда у них до заявка? Сделаешь-то. Ла, Аппетитно. ла. А что врага нет? Ла. Да что ж такое? А что это? Голову поднимай! Тайм уже не брал. Спокойно. Владимирович, тайм-аут взяли удачно. Тайм-аут взяли удачно. Да, больно близко, да? Стоишь. Обрезка, минус 1 сразу. Может, трое, пожалуйста, вратаря.
Выбей его куда-то, молодец! Хорош! Дальний, смотри! Верхний. Дай! Низам! Руками стали. Сань, возьми. Олег, ворота, Олег! Право, Андрюх, право! Саня, правее, правее! Еще правее! Еще правее! Дальний. С руками! Снова дальний под удар. На своем, на следующем смене. Играй! Здорово, Андрей! Выйди, Гоша! Правильно, все, правильно. Догоняй! На следующем смена. Давай, Слава! Все, не нажимают, пас, идите, пас! Двигайтесь, двигайтесь! Смену, Лева, Саша. Очень сильный сразу. На! Попросите мяч! Нельзя, Олег! Нельзя, попросите мяч, можно через меня! Олег, приводите! Соберись, давай, соберись, Олег! Вот туда! Проще! Подбирали вдвоем! Давай! Давай, давай, вдвоем, блядь! Сзади! Краса! Давай, мяч, давай. Это в Динамо Москва в свое время Советское играл Новиков, вторая фамилия забыл. У него кличка Коса и Автогер. Води, все! Лёг, забивать надо, Лёг сам решай. Проси 5. Проси 5. Слава, замкнулись между собой. Браво, иди! Олег, пойди ты! Лёш, верхний, смотри! Попадай, Леч. Отдай! Дай закрывай! Наш мяч! Парни, давайте, блядь, зашевелимся чуть-чуть. Майк, внимательно, на поле не расступай. Набирай. Проси мяч! Проси! Да, отдайте мяч, отдайте мяч! Да, проверь! Отойди просто! Шаг на мяч! Я подсказал тебе! Сам, Конотопчик! Сзади спина! Сам! Хорош!
Давайте, пятый. Дмитрий Родионович, Дмитрий Родионович, очень синхронно. Мячо! Право! Право! Правее! Правее! Нет, останься, останься! Назад, назад! И смена сейчас! Давай! Передок, бей. Не пали, не пали! Один, давай, давай. Некуда. Ему, Олег. Не отпускай его, Олег. Не бросайся. Не пали, главное. Шестой, шестой. Ой, фол, конечно, я еще хотел сказать. Ставки ставим, будет шестой или нет. Леля пойдет, бьет. Шестой фол, дабл пенальти. Пушки не пошел. Ребят, за линию мяча, пожалуйста. Давай туда, за линию, нет? А это что, пенальти? Первый, 5 метров от мяча, все, он может быть до 5 метров. Вот 4, вот 5. 5 от мяча, все, ребята. Время идет. Подходим быстрее от мяча 5 метров. Ну, разговаривайте. Давай. Хорош, Лёха, лучше. Не-не-не. Поменяйся, поменяйся. Станиславский говорил, не верю. Не, вперед тут же, больше ты. А с кем вы играли? КЛМ. Он заставил. А, нет, Кто правда? Центр. давай, 10 секунд, все туда. Бля, побежай. 10-метровым не долетит. Ну, ты конечно, там сказал. Не дай вести, стань, не дай ему вести. А он не успел. Даже можно не бежать. Потому что 6-метровый 5 метров от мяча, тяжело играть, тяжело будет побежать на мяча. В футболе что ты 11 команд. Побежать можно. Я. Соберитесь, Пань, давайте, давайте. Если пойму, тяжело. Давайте, работайте. Еще. Моим. Растите мяч, не бойся. Растите, малыши. Первое мяч. Здорово! Здорово, парни! Доигрывайте! Сам. Играй! Кричать! Причем же можно. Леша, скольки Леша, малыши! Давайте, парни, собрали! Здорово, накрывай! Встречай! А теперь закинь! Здорово, Андрюша! Они пивка уже выпили, хорошо. Аккуратно. Не надо сзади. Не надо сзади играть. Ну играйте, что вы? Не, назад! Назад! Да я его не трогал! Да где его трогал? На, лень! Руками будьте! Ехать, правее! Ехать, правее себя! Правее, еще правее! Вот так стой! Один замыкайте! Андрюха, убегай! Отдаю, пацаны, отдаю! Оценки кто? Пацаны, ну один. Играй, Андрюша, первый мяч. Чем хорошо судить играющих людей? Они не стоят.
конечно, понятно, в нужный момент. Да, и по футболу. Понимаешь, а тут хотят. Не спалят, надо спалить. Они уже туда в крайнем случае спалят. Легче, легче, Лева. Хорош, Лева. Сам. Один. Лёх, садись сразу. Отдаю. Бей. Внимательно, игроками, вдвоем ходим. Давай. Смену давайте сразу поменяем. Заведемся чуть-чуть, давай. Тебя не было в руках. Олеся. Делай. Нельзя. Сзади. Закинь между кинь. Отложенный фол, видите, дал. Нежданчику отложенный фол играем. Без меня. Ага. Там ничего не было. Попроси, Ка. Еще. Иди, Паша, иди к нему. Лёх, не шире, Лёха! Назад сохранить. Назад страховать. Можно. Давай. Центр качет, Антон, центр. Давай, блядь. Да, давай, давай. Влад, дальше уходи, Влад, туда. Сзади. Обычно 2 недели держит, да? Не получилось очень сильно. Скажу, там вторая волна. Левый, Саня. Дай. Выйди. Что наш приходит, и все больше тестов на дорогах, всяких дорогих автомобилей, да? Наш нет. Нет, там раз грибы, да? Да. Ставьте мяч. Можно 5. Можно, конечно, отходим. Что у вас все телепает? Можно. Если несерьезно подошли к игре. На дальнюю канатом. Андрюха! Назад, Андрюха! Вот Саша, первый шаг. Давай! Оставлял их. Придумали схему, что какие-то страны грамотно. Смену можно. Нет еще. Бегай. Саш, выбивай. Отходим еще. Можно. А, и Чехия. Хорошо, Леш, молодец. Естественным путем. Лёва, на своей встречай. Лёш, первый. Смену, давай. То есть они сильно выиграли у нас себе. Два, один останется. Серега, останется. Выходи, два, раз и два. Что мы будем делать? Приходи выше, Андрюх, приходи выше. Припись, Сань. Леха, есть, вратарю. Вот, это и хороший пас. Ширину сделал. У нас, к сожалению, Серега, можно поменяться. Я! Выйдите кто-то. Быстрее. Юра, втроем. Здорово, захавали. Андрюха есть. Вперед, грузи, вперед, грузи. Смену, кто не поменялся, идите смену.
А вон Швайчер. Парни, постой! Кто вратаря? Выбей его. Да, блядь, выбей его нормально. Выбей его куда ты, что ты делаешь, Лёх? Бой! Лёх, ну где забивай? Забери, блядь. Время! Кричали. Отморозить просит. Давай, Неждан, собрался, давай! Ноги давайте, все в ноги пошли. Без забросов. Парни, давайте заведемся. Давайте. Андрюха, дальше уходи туда. Не, Саш, оставайся же край, Саш. Сань, Я спина готова. Можно руками. Первый, накрывай. есть. Центр. Красава. Играть, выбирай. Я кричай. Кричай. Сзади на тебе. Я. Давай, Олег. Давай, забирай, его проигрываем. Больше этого, больше! Низом, пацаны, надо ударить. Пацаны, попасть в спорт, блядь. Він туповий вообще, блядь, не ясно. И все, блядь, паника, блядь. Порежнемся. Есть дом. Назад. Ноги, только ноги! Ну помоги же, Андрюша. Кричай. А ну, все, низом. Последний! Хорошо. Про себя. Не спеши. Давай, садись. Время! Сколько ты успеваешь? Тайм-аут. Лёх, тут нажимаем сразу, тут попробуй носочком раз ударить. Низом просто, и все. Здорово, красиво. Парни, плотно с игроками. Смотрим! Ну! Да, отлично! Сам. Выжимай. Руки забирай. Опускай, да. Я. Под тобой есть, Андрюха. Просите мяч. Я. Друг друга, пацаны, слушайте. Гони, подходи больше, голову. Как мяч бьешь постоянно. Все нормально, получится. Оставляйте. Больше понимаю. Грань. Один. Убирай мяч. Набирай. Минус, больше. Давай, давай. Молодец, отборол. Здорово, Игорко. Я думаю, что надо поговорить. Игроко! Проси 5! Закрыли зону между собой! Дальняя, Андрюша, дальняя! Андрюша, дальняя! Ближе!
Сзади! Подай, подай. Не трогайте мяч, главное. Не трогай мяч, Леха, не трогай мяч. Води, води, считай. Играть. Вот, Жек! Чуть сразу. Сзади идет. Давай. Давай, давай, давай! Хорошо, игроков. Пять. Убегай, Влад, убегай. Чей мяч? Не, назад. С ударным стали! Сзади. Пусти, Лев! Встречай, Сань, встречай. Да я просил, если бы... Влад, иди дальше. Вратаря не трогай! Вратаря вот нет, вратаря! Сам. Сам. Канаток, молодец, Канаток, ты лучше. Слава хорошая. Канаток лучше, не, ну блядь, ты лучше. Хорош, давай, вдвоем, Влад, с тобой. Останься один кто-то здесь. Правый фланг! Назад, Слава! Молодец, Лёш. Наш мяч, давай, наш мяч! Давай. Не, уже нет, быстрее. Быстро, еще один. Парни, выбегайте кто-нибудь! Лев, забирай! Играй! О! Что? Как еще комиссар хочет вернуться. Дима, что ты свистишь? Он же не коснулся. Ничего не касался, я не касался. Аккуратно. Си назад, Олег! Ваша футболка белая, она черная. На черная у вас. Не бросай! На белая черная, говорите, что... Да. Закрывай его сразу! Я знаю, там же сколько, да, после Здорово! Да ну, блядь! Давай, Юра! Назад! Угловой! Вот сюда. Кто так? Я что вы вдвоем? Смену давай. Смену. Рядом стоял. Надо было Велю выводить. Парни, заведитесь!
Вверх дай! Вверх! Ходячий, ходячий. По-моему, это Сука! Сзади бежит, аккуратно! Рукой, рукой! Ну кто? Ну шире стань! Давай. Давайте на скамейку подвязываться, номер 15. Молодой человек, покидаем поле, подвязываем гетры. Давайте, они у вас не понятны. Смело, зайди кто-нибудь! Можно, вводим. Я! Таз! Только у футбольного магазина. Под тобой! Под тобой! Да, бля! Встречай, Сань! Встречай! Хорош, молодец! Игрок сзади, Ну, игрока больше спрашивается, потому что он падает там, да. Ногу хватит. Давай, блядь, пацаны, без полов! Без мяча! Там нормально мяч, на твое время играет. Левее от себя, левее! Наш! Есть пятый, есть! Подключи, дальше! Есть пятый, есть! Бей, бей, поворотом! Есть пятый, блядь! Сзади, блядь! Голову поднимите! Чёрт, скоро, блядь! Пол начала линии. Я говорю, есть пятый! Я всегда говорю, это колобука. Эти вас даже пересечные. Он начала линии. На своей встречай, сразу! Без полов! Давай ты не будешь выходить, не надо на пятом. Жека, не Жека, стой право! Не, станьте за ногами, не Да 7 минут еще, ебать! по игрокам станьте! Что он называется, привези себе сам. Не, отдать, да, там игрок должен отдать был. Играть! Отдать нужно было передачу, да. Не выходи, Жек! Потому что не играют, ребят, надо ворота пустой! Блядь, как не играется, Да блядь? еще 10 минут играть, не надо. Отчет в один мяч. Хватит! Завели! Лимон в поле сразу произвели. Быстрый уточнение. Набирать! Набирать и не трогай! А это сейчас не должен быть? Это как в процессе. Да. Да, давай! Бей, бей! Что вы стали, а? Рви его, рви! Играть! Держим мяч! Сейчас подыхает. Играем до последнего! Пацаны, кто устал, может поменяться. Сменка есть. Если прыгнули раз, можете поменять. Кого набирать? Лёх, низом кати. Есть Андрюха. Отдавай сразу.
Можно дома, можно дома. Зацепитесь впереди. Можно и подать. Это называется пижон. Тараканы. Это наказывается. Тараканы. Давай пробуй. Сзади, сзади. Сзади. Чисто бой. Ближе подойди. Хорошо, Влад. Не кидайся. Дальнего. Давай, дай. Пацаны. 5 фолов природа. Серый. Лёх, на ближний, Лёх. Саня, левее, блядь, я не вижу тебя, спас. Встречай. Вперед! Раки, правильно. Еще один или точка. Еще один и точка. Смену! 2,5 минуты, Берем мяч. Не. Вадим, Вадилюк, читают! Поем! Назад! Блядь! Не кидайся, не кидайся. Сам, помогай. Дай на мяч, делай! Я там за спину! Да не, Гога, не спеши, пешком иди! Да ты не Ну, для чего делаешь шаги, блядь? А не от мяча. Давайте 2 минуты! Приехала. Бей! Назад! По-спортивному себя ведет, а я подсказываю, что нет времени. А он молодец. Как зачем? Это не профессиональный спорт. Эй, блядь, не нарушай нахуй! А там, где деньги большие, там, да. Ну, там мяч! Нет, С игры получать. Играй. Поле, бей. Зачем они заигрались? Давай, на него! Забирай мяч, Лёх! Их отдарю, блядь, все нахуй! Стой с ним! Минута осталась! Возьми игрока, да! Эй! Пола только, хорош! Играть. Ну, Гога, давай! Давай, старый, беги! Все, блядь, зачем спешно? Да давай ворот меня! Через нашим потом поменяем. Через меня! Так там же шукали. Так аут, ну так он там ушел. Это. Нажимай! Есть я! Давайте, все назад, блядь. Есть я! Можно через меня! Я. Давай! Полминуты, что вы, блядь, его нахуй так и возите? Вон план. Не ругаемся, молодой человек. Отойди перед ним, блядь! Бей, пустые ворота! Держи! Вот так! Давай, 10 секунд, ворот! 10 секунд! 8! Давай! 5! Зацепились, сука, бача, блядь! Ты так можешь 5 принять!